В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Подразделения вооруженных сил Украины вошли в Краматорск. Разведчики и саперы проверяют основные административные и коммунальные здания города на предмет возможного минирования, сообщают в СНБО. Активную помощь военным предоставляет местное население. А над Славянском снова развивается украинский флаг. Поручение его поднять отдал президент Украины Петр Порошенко. Сегодня ночью боевики пытались вырваться из Славянска, но попали под минометный огонь сил АТО. Подбит танки и четыре боевых машины сообщает из Генштаба. Сейчас в Славянске работает разведка вооруженных сил и Национальной гвардии Украины. Местные жители сдают оружие, отставленное боевиками. Это и есть настоящее разоружение, предусмотренное мирным планом урегулирования ситуации. На Востоке отмечает Петр Порошенко. Президент Украины дал поручение восстановить функции государственной власти в Славянске и установить государственный флаг на здании городского совета. Приоритетной задачей при проведении антитеррористических мероприятий в Донецкой и Луганских областях является обеспечение безопасности мирных жителей. Этот приоритет четко определен президентом Украины, и украинские силовики неуклонно его придерживаются. Сразу же после освобождения Славянска глава государства дал поручение возобновить в городе работу социальных служб и милиции. Министр обороны Валерий Гелетей доложил Петру Порошенко, что уже приступили к выполнению его поручения. Также в Славянске начала работу миссия, которая предоставляет гуманитарную помощь всем нуждающимся. Кроме этого, президент дал указание до конца дня представить к наградам украинских солдат, которые отличились во время освобождения населенных пунктов Николаевка, Семеновка и Славянск. Министр обороны в ходе рабочей поездки в зону операции также вручил награды и досрочные воинские звания солдатам и офицерам, которые отличились в предыдущих боях. Мы строим новое государство. Мы обеспечим территориальную целостность нашего государства. Но скажу вам больше, теперь ваши проблемы – это мои проблемы. И мы это будем делать максимально, сколько сможем сделать. Поэтому спасибо вам, горжусь вами и победа будет за нами. Слава Украине! Получив винагороду за проявлення доблість аби під красним лиманом. Наша задача була, ми їхали з офіцерським составом, наша задача заключалася в тому, щоб вести інформаційну програму тобто проти сепаратистів. Ми там повинні були говорити, там, там рупер такої на БТРі був большой. То есть заключалось в том, чтобы типа ну, там, отступать, от а сепаратистов туда-сюда. Ну и ехали вот целую ночь, а утром в 5 утра попали в засаду. То есть и попал в очень большой обстрел. То есть мы ехали в крайне в колонии, наш БТР был подбит. То есть вот благодаря вот деятельности, то есть офицерам старшим, я как пулеметчик, то есть вел огонь, а благодаря деятельности старшим офицерам, вот полковник Покатило был тогда с нами, то есть благодаря их опыту, то есть мы нормально вышли с этой ситуации, то есть и уцелели. Ситуация в Донецке стабилизировалась, сообщают в пресс-службе Донецкого городского совета. Перестрелки в районе аэропорта прекратились. Прибывшие из Славянской и Краматорска боевики частично разместились в захваченных ранее государственных зданиях, а часть из них покинула город, выехав в неизвестном направлении, говорится в сообщении. Сохраняйте спокойствие и не поддавайтесь панике, просят жителей в Горсовете. Вместе с тем, подача питьевой воды в городе ограничена. Введен режим экономии в связи с разрушениями на канале Северский Донец-Донбасс и невозможностью проведения ремонтно-восстановительных работ в зоне АТО. Поэтому горожане смогут получать холодную воду с нормальным давлением лишь с 17 до 22 часов. Для жителей Луганской и Донецкой областей, желающих выбраться из зоны боевых действий, с понедельника откроется гуманитарный коридор. О его расположении будет объявлено с помощью громкоговорителей и так называемых информационных бомб. Это специальных снаряд, начиненные открытками. Взрывается в воздухе и вреда причинить не может. При этом листовки будут рассыпаться по городу, сообщила уполномоченная Верховной Рады по правам человека Валерия Лутковская. Жители, которые планируют выехать из зоны АТО могут получить координационную помощь по вопросам переселения по номеру 101, сообщают в Государственной службе по чрезвычайным ситуациям. С мобильных и стационарных телефонов звонки бесплатные. Диспетчеры соединят тех, кто обратился с ближайшим штабом по координации переселения. Бойцы Национальной гвардии получили новое обмундирование. Современные каски и бронежилеты изготовлены из кевлара при небольшом весе обеспечивают максимальный 4 5 класс защиты, то есть выдерживают прямое попадание из винтовки СВД или автомата Калашникова. Амуницию купили у польского производителя, который поставляет средства защиты для формирований НАТО. Стоимость каждого комплекта 19 тысяч гривен, 2 тысячи бронежилетов и 6 тысяч касок обошлись бюджету 80 миллионов гривен. После отмены Верховной Рады таможенных сборов и ПДВ на средства защиты для военных на контракте удалось сэкономить. 20 миллионов гривен. Также по словам Арсена Авакова, Нацгвардия получила 5 кразов. Они а первые из большого заказа, который сделала МВД. По словам министра, это будет целая линейка модификаций: как бытовые, так и бронированные машины. Кроме этого, отечественные предприятия получили заказы на другие боевые машины. И мы исходим из того, что базируем э, все наше вооружение на отечественной базе. По той простой причине, что вы знаете. Э, нам никто не поставляет вооружение для наших войск. Мы увидим, кроме кразов, еще боевые машины «Дозор» производства Харьковского завода. Мы увидим еще к поставке для Национальной гвардии БТР-3 и БТР-4. Кроме того, правительство приняло решение до конца года, мы получим средства защиты для авиации. Россия останавливает передачу Украине оружия и военной техники, которые оставались на территории оккупированного Крыма и принадлежат вооруженным силам Украины. Об этом говорится в официальном сообщении, размещенном на сайте Министерства иностранных дел России. Свое решение ведомство Лаврова объясняет тем, что полученное оружие украинская армия применяет для боевых действий на Востоке. Такая позиция России будет сохраняться, цитирую, до полного прекращения украинскими силовиками боевых действий на Востоке Украины и урегулирования ситуации. Мирным путем. Напомню, 20 мая министр обороны России пообещал, что Москва передаст Киеву всю военную технику из Крыма на протяжении этого года. Россия же вернула Украине 28 кораблей, в то время как во время аннексии Крыма она захватила 52 судна. В свою очередь украинские эксперты отмечали, что террористы неоднократно использовали оружие и обмундирование, изъятое Россией из захваченных украинских складов в Крыму, в частности для организации провокаций. В ООН осуждают использование противопехотных мин на востоке Украины. В Организации Объединенных Наций подчеркивают, они запрещены во всем мире. Из-за них в Донецкой и Луганской областях уже погибли три человека, несколько ранены. В ООН призывают к прекращению кровопролития на Донбассе, ведь в регионе ежедневно растет количество жертв. Среди мирного населения разрушаются дома и школы, поступает множество сообщений о похищении людей бандформированиями. Рифата Чубарова не пускают в Крым. Прокурор полуострова Наталья Поклонская огласила соответствующее постановление председателю Меджлиса крымско-татарского народа на границе, когда он возвращался на родину из Херсонской области. По словам Чубарова, сначала ему зачитали предупреждение о недопущении экстремистской деятельности. Он сказал, что не понимает по-русски и попросил повторить на украинском или крымско-татарском языке. Этого не сделали. Вместо этого вручили постановление о запрете на въезд на пять лет. Напомню, в апреле под подобные санкции попал Мустафа Джимиля. в Ранее Поклонская заявляла, что Меджлис крымско-татарского народа будет ликвидирован, а его деятельность на территории Российской Федерации не допускается, если он продолжит нарушать российские законы. Президент, премьер-министр и председатель Верховной Рады выразили соболезнования в связи со смертью главы Украинской Православной Церкви Московского Патриархата Митрополита Владимира. Он умер сегодня утром после продолжительной болезни. Церковь и народ потеряли мудрого проводника, признанного богослова, пастыря, который для многих был образцом высокой духовности и человечности, отмечает Арсений Яценюк. Митрополит Владимир делал все, чтобы Москва не смогла уничтожить православную церковь в Украине. Вечная память человеку с большой буквы, человеку масштаб которого мы сможем постичь еще не скоро, отмечает Александр Турчинов. Из жизни ушел выдающийся духовный лидер, который возглавлял церковь во времена ее возрождения после десятилетий жестких гонений. Собственным примером он призывал жить по заповедям Господним к милосердию и благочестию, примирению и согласию. Все его архипасторское служение было исполнено любви к родной Украине, говорится в соболезновании Петра Порошенко. Для меня блаженнейший Володимир был человеком, который створил для меня блаженнейший Владимир был человеком, который создал нашу церковь, который отличался скромностью, мудростью, благотворительностью, очень сильной верой. Это именно то, в чем сегодня очень нуждается Украина в эти трудные времена. Мы будем молиться за упокой души его и будем просить у Господа силы, силы для того, чтобы преодолеть те испытания, через которые проходит сегодня наше государство. Ну и завершат наш выпуск информации показатели финансовой ситуации в Украине и мире. До встречи.